И это маленькое сердце пробито болью твоей. Мы сожгли чулочки, их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем к обрыву встать спиной. Но вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя? Не упрекая, не броня, смотрели прямо в душу, глядя трехлетней девочке глаза. Чулочки тоже, и смятеньем эсэсовец объят. Рука сама с собой волнение вдруг опускает автомат. И снова скован взглядом детским, и кажется, что в землю врос. Глаза, как у моей утины, в смятенье смутном произнес, овеяны невольной дрожью. Нет, он убить ее не сможет! Но дал он очередь спеша. Упала девочка в чулочках. Снять не успела, не смогла. Солдат, солдат, а если б дочка твоя вот здесь бы так легла? И это маленькое сердце пробито пулей твоей. Ты человек не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Шагал эсэсовец упрямо, шагал, не подымая глаз. Впервые, может, эта дума в сознании отравленным зажглась. И снова взгляд светился детский, и снова слышится опять. И не забудется навеки чулочки дядя тоже снять.